Наверное, такой вишник активный. Юста. Агустин. Он, он, в шоке просто от происходящего. Я тоже. Это но? Сейчас в центре находится Марбель. Смотрите, здесь как мило так. Что такое белое, красивое, так стильное. Вообще, если кто не знает, Марбелия это курорт для богатых людей. И здесь очень много живет русских олигархов и всяких английских олигархов. В общем, посмотрим на красивую жизнь. А мы здесь уже? Я пропустила. Прикольно Отличается от прямо от центра города, все красиво, все красиво, все так мило. В общем, мы решили прогуляться, пока ребята смотрят футбол, потому что мы не такие большие фанаты. Здесь будут все на меня пялиться, конечно же, что я с телефоном разговариваю. мне ну, я уже привыкла. В общем, погуляем, походим. Потому что я здесь была уже, но в центре не была. Мы были только в порту и рядом с пляжем, где мы жили. В общем, что я заметила? Посмотрите на это. Все белое, все в цветах. И так везде. Вот мое впечатление о Марбелии пока. Что все в цветах. И все белое. Недостаточно цветов. Смотрите, это прямо целая куча. Мы утопаем в цветах. Привет, Привет друзья. друзья. Привет, Везде цветы. Везде цветы. Даже не знаю, куда деваться. Позже я не перестаю снимать. Посмотрите, видео по улице она вся в зелени. Просто это ли не красота, это ли не рай. Даже немножко жалею, что я в Гранаде живу. Пахнет очень хорошо. Жалко, когда запах нельзя передать. Пахнет, конечно, нереально. И чувствуется эта влажность. Чувствуется, что недалеко где-то море. В общем, очень классно, красиво. И люди такие все расслаблены, так как все на отдыхе. Все в огнях. Все сидят, ужинают. Идиллия. Ужина. Идиллия. Очень красиво. Друзья, я не верю своим глазам, я на пляже. Я просто уже который месяц живу в Испании, но все уже каждый раз я немножко пребываю в шоке, когда я бываю на пляже. Потому что как это меня прямо парализует море, пляж. Очень нравится. В общем, мы опять на пляже. Ничего не будет видно. Потому что темно. Но мы завтра еще раз придем. Мы здесь до понедельника, были, сегодня суббота, вот мы вечером приехали. Сейчас с хотим выпить кофейку, немножко нестандартное желание, конечно, для 10 вечера. Ну вот, если мы то 10, сейчас сколько? 11. 11, окей. Okay. В 11 мы захотели выпить кофейку. Вот, и что-то как-то не можем найти. Let's go to the one I know. А я думаю, что там весело, там что-то кто-то смеется, нет? <laughs> ха-ха-ха. Ну, может быть, может быть. Может быть, нам надо туда, где ха-ха-ха. Ну давай. Мы просто ищем какое-нибудь место прикольное, чтобы как-то весело было более или менее, чтобы народ какой-то был молодежный. Потому что мы своих оставили футбол смотреть, ребят. Вот, и ищем какое-нибудь место такое веселое, а тут везде какие-то одни старперы. И фонарь мне светит прямо в лицо. Такие дела, ребята. Но завтра я прям в предвкушении. Мы, оказывается, останавливаемся у друга. Ресторанте молодого человека Юсты. Ресторан итальянов. That's why it's so funny. We should it's have awesome. coffee. We have coffee. coffee. Italians they always have coffee. Yeah. So let's stay here. Так, мы нашли место для кофека, потому что итальянцы всегда пьют кофе. Эспрессо по-любому поэтому я думаю, мы тут что-нибудь найдем. А не видно, видно меня, но есть луна, есть пальма, есть море, рай на земле. В общем, мы с Юстой счастливы очень, очень. Привет, друзья! Угадайте, где я? Я все еще в Марбелье. Посмотрите, что сзади меня. Сейчас вы видите, куда мы идем. Сейчас я покажу Юсту. Она найдет. мы идем к бассейну. Мы уже там были, сейчас ходили за водой домой. жизнь хороша. Смотрите, как тут красиво все в цветочках. Сейчас еще бассейн покажу. Та -да! Я уже там искупалась. Вода прям супер. Классно, да? В общем, повезло нам с Юстом, с друзьями, которые нас сюда привезли. Так вот. Всем привет! друзья. Что-то я забыла про то, что я вообще-то блог делаю. И мы уже во пляжу гуляем-гуляем. Уже прошли все, что только можно. Ники Бич, известный в узких кругах, не только узких. Ой. В общем, идем гуляем, наслаждаемся, смотрите. Оп. Оп. Прикольно получилось так, что мы живем в центре, а здесь Амарбель останавливается своими подружками совсем рядом. И, ну, так случайно оказалось, во-первых, я случайно поехала в Марвелю, а во-вторых, случайно мы здесь оказались. ностальгия. Девочки, привет, скучаю по вам. Вот, мы здесь летом прошлым были. Вот так. Погода супер. Народ резвится. Здесь, мне кажется, даже больше народу, чем было в августе. Что странно. В общем, мы сейчас дойдем до... Там есть один бар, в который мы тоже ходили прошлым летом. Там, наверное, может, сам гриву пойдем обратно. Всем привет еще раз. А это видео посвящается... Видно или нет? В общем, это видео посвящается моим подружкам из Москвы, с которыми мы были в этом баре в августе. Им он очень понравился. Вот я сейчас его прохожу и решила передать им привет. Здесь было очень весело. Ранчон Кубана называется. Так что если кто захочет сходить, сходить там очень прикольно. Я все еще гуляю, Юст меня покинула, короче, засранка. Наверное, сейчас пойду обратно, а ты далеко ушла уже. Ну что, друзья, пока у меня не села батарея и пока меня еще слышно, покажу вам, как выглядит богема Марбелии. Короче, это не кипич, который есть в разных всяких городах. Там есть бассейн. <music> народ тусуется. Пьет шампанское, кушает арбузы. Здравствуйте, дорогие друзья. Вернее, не здравствуйте, я, наверное, это засуну в продолжение своего блога, который так ничем и не закончились. так вот. В общем, да, со мной уже Тая. Сейчас я в другое видео сниму, встаю еще раз. В общем, эм, я снимала Барбели, Марбели. А, ты меня раздавишь! Друзья, я серьезно, короче, хочу вам рассказать про Марбели. В общем, я была в Марбели. Давайте вот так даже. В общем, я была в У Мне так солнце светит. Простите, я буду разговаривать в очках. В общем, мы там были с Юстой, еще там с нашими друзьями, оставлю с них дома. В общем, я приехала, получается, мы в субботу вечером. Вечером я им все показала. И на следующий день мы были в бассейне, а потом пошли гулять по городу. Этого не видно будет, убери. И в итоге, что потом произошло, я мне показала. Мы отмечали день рождения Хуана, у которого мы останавливали. В общем, у меня там девушка работает в органическом ресторане. Ну, как она не работает, она его сделала. То есть у нее свой органи... ресторан органической еды. Короче, мы у нее выходили, так очень классно отметили. Душевно. И все, и на следующий день мы уехали. И получается, я вам ничего не показала, потому что потом меня засосала трещина. В общем, я готовилась к экзамену, потом ко мне друзья приезжали тоже на выходные. В общем, бурная жизнь. Засосала и еще больше. Засосала еще больше, да. И все. И, короче, хочу подвести итог. Значит, Марбелия это не только место для олигархов, как вам могло показаться. Там очень много всяких других прикольных мест, и вообще там интересная жизнь, все такое красивое, есть разные районы. В общем, стоит туда съездить. Я бы посоветовала посмотреть, вот и красивую жизнь, и в то же время, как вот на фоне этой красивой жизни можно по-другому как-то развлекаться, не так, и как некрасивая. все. Нет, там очень классно в Марбелле. мне понравилось. То есть, когда... Мне, наоборот, даже вот не нравится вот эта вот олигархская жизнь, вот то, что вот эти все клубы, где вход по 70 евро, короче, вот это мне не нравится, мне кажется, все какое-то... Не мое это, короче, мне кажется, это очень глупо, отдавать столько денег за какой-то непонятный вход в клуб и непонятные люди там, короче, вот это мне не очень понравилось. А что если стрикба? Стрибар, не, я не люблю стрибар. Ну, короче, это уже не об этом дело. Короче, ребята, Марбель, я советую, езжайте. Я передаю вам солнечный привет, уже и не из Марбелли. В следующем видео расскажу, где я. Всех понимаю и целую. Да, пока.